У кого проблемы с сердцем, непроходящий кашель, то эти продукты для вас. Клеточное питание от Success Together. Так называется интернет-магазин Success Together. Давайте посмотрим историю. Эта история обязательно поможет тем, у кого такие проблемы. Здравствуйте, я Громова Валентина из Санкт-Петербурга. Хочу выразить огромную благодарность создателям сибирской технологии, которая просто поставила меня на ноги. Был момент, когда мне было очень плохо с сердцем. Мне дали 2 капсулы препарата кардиолитин. И через некоторое время мне стало лучше, лучше и лучше. Я выписала всю коллекцию, всю линейку этой коллекции и стала принимать все это как надо. И вы знаете, но у меня еще побочное явление – кашель, который душил меня 2 года. Я не знала от него, как избавиться. И вдруг я поняла, что я не кашляю. У меня кашель исчез. Так что я очень благодарна этим людям. Огромное спасибо. А сейчас я перейду вот на новую коллекцию. Называется Saxa Day и Saxa Night, которую я буду принимать. Я надеюсь, что она мне очень поможет. Я попробовала одну часть, и мне очень понравилось.